Привет, друзья! Снова мы вместе. Сегодня у нас метель. Все как по сезону. Вы видите, здесь я сделала небольшой подмалевок. И вот сейчас работаю над кромкой неба, которая вот перед лесом видна. А вот непосредственно сам лес. То есть сейчас делаю подмалевок на подмалевке делаю, можно и так сказать. Нижние слои у нас будут более яркие, более темные. А сверху, ну, как понимаете, метель, то есть что-то белое или близкое к белому. Будет вместе снег, и это будем пытаться изобразить. Сразу должна сказать, что не все мне удалось снять при написании этого пейзажа по техническим причинам. Но все равно вам будет там ясно, собственно. Я покажу промежуточные результаты в конце, промежуточный результат и то, что в итоге получилось. Вот. А вы сами уже додумаете, сделайте, а я расскажу. Ну, если это вам интересно сделать, конечно же, вы должны понимать, что я никого не учу, я сама учусь. Учусь у Николая Андрейчикова, я это не раз говорила. Настолько это, то, что он делает, близко мне по духу, но оторваться не могу, вы знаете. Приятного просмотра, друзья. Благодарю вас за поддержку, понимание. Хорошие отношения. Всех благ. Пока-пока.